Пришла там я наша, дай бог, ей здоровье, так сказать, мэрша. Говорит, вам надо отсюда выезжать. Я говорю, я согласна выезжать. Угу. Ну, поймите, говорю. Мы найдем там комнату, общежитие и прочее. Я еще говорю, ладно, найдем комнату, общежитие, буду жить. войны война, время, все время не будет, говорю. Она закончится, говорю. Придет этот товарищ, заведующий это общежитие, скажет, мы вам помогли. Чем могли? Угу. Теперь мирное время. Угу. Надо общежитие освободить, потому что это самое. Люди будут поступать уже по другой жизни. И куда говорю я? И за что говорю? За какие деньги? И кому я нужна в такие годы? 99 десяток лет. Идет. Я вас разумею. Как вас звать? Нина Васильевна. Нина Васильевна, дивіться, Я полностью с вами. Я вас можу разумею. Але з іншого боку, кому ви робите краще, якщо ви тут залишаєтеся в таких умовах і не дай Боже, що з вами станеться. А це, розумієте, чесно, говорю. Раз говорю, Господи Боже, от, от там кришу в ліфт попала. А якщо ранить нибудь щось, це ж же невыносимо. Ви не представляете, що таке в больнице, по больницам. деньги везде, везде деньги надо. Лекарство деньги, все деньги. Но это не от вас зависит, это от Хоч, меня зависит. А хочете, я вам, я? я? вам все оплачу, вам и гроши, нет, и все, нет, если нет, вы идете, не, не, мені надо. не складно. Я... Мне хочется, чтобы больше людей были здоровы. И вы хорошая женщина. Дай, и вам треба жить. Дай вам Бог здоровичка и вашей семье. И вам, дай Боже, здоровечко. Ну, Что ж вы тут? Такую жесть. Понимаете, вот захожу в дом, как в тюрьму. Вот, знаете, Одиночку дают за что-то, да? Да? Если осуждают, так. дают одиночку. Это же можно с ума сойти. Вот выходишь на улицу, никого нет. Уходишь в степь на дачу, вот там еще жизнь какая-то легко как-то делается, а тут, ну тяжело, ну очень тяжело.